Привіт наші глядачі каналу Нова Теплиця. Зараз ми в Білоцерківцях, це Чернігівська область, встановлюємо тепличку 10 на 70. Ось така вона. Зараз зроблюємо каркас, укріплюємо. Ось так все виглядає. Ось вже вкопали дуги. Закріплюємо все. Ось такий обріз вкритимо для того, щоб закріпити плівку віддавом. Це у нас тут буде бокове провітрювання. Замовили у нас тепличку з боковим провітрюванням. У нас по стандарту йде тільки на торцях провітрювання з одної і другої сторони, а це як додаткова вже функція. Ось так. На даному етапі ми бачимо, як майстри конструюють форточку. Форточка-долька у нас називається. Ось так все з'єднується, всі частинки між собою. Потім форточка та торцева частина буде обшуватися плівкою. машей ручкой Скажи, Привет! Привет! это моя тепличка это моя тепличка я там посажу снег класс чтобы он вылез до... до неба ого Как был бы торец, он бы был ниже. Тем самым он крепился до боковой. А так как, допустим, мы боковую, если поднимем выше, то она конструктивно уже не будет нести никакой Это, например, на... на если, допустим, между На боковой, боковой пары ветра вот я так понял, да? И боковой, и натяжка проволоки тросов. На то, нее? Может... Да. Торец не будет ломаться. Ну это вот, допустим, под огурец, под помидор натягивается. Я же говорил вам, это обратное усиление, даже самое элементарное, или проволоку, как у вас, вот, допустим, на всех теплицах ваших поделать от конька, так, допустим, так, вот так, ага. то можно отцеплять спокойно на эту шпалеру ага. и натягивать роса, тем самым у вас не заломается торцевую часть. Если бы, допустим, ферма это не Просто круглая труба была бы, но ее потянула. Да, да, а да, А да. так мы, получается, у нас просто, а, не знаю, то ли мы, то ли ребята проигрывают, производства отгрузили чуть больше кубы, ага. то мы поставили еще упоры в торец. Ага. Ну, то есть, Добавляя, да. ага. и с той стороны, и с той стороны, с той стороны. Ну, я понял, понял, о чем и, вы если говорите. Если бы торец то... э, был стандартный, он бы опустился как раз в арке 230, и там, и там и бы доточилось сюда, то и сюда. сюда. А так как, да, то есть оно было бы привязано. Просто идет больше всего на вот этот упор. Ну есть да, да, да. Его мы да. не можем поднять выше, потому что начнет хнуть допустим, вторую арку. То есть мы его опускаем чуть ниже, на уровне шпалеры. Чтобы шпалера была на уровне, тем самым, получается, упор будет сюда давить данный. Если вы будете сильно натягивать, допустим, краса, то будет нагрузка идти на этот упор. Вот. Взятые же болты, допустим. Вот это? Да. вместе с усилением будет давать именно эффект. У -у -у. Потому что, ну, я так скажу, вот сколько я их ставлю, к тому же, ну, будем так говорить, там 5-6-7 лет, ни разу у меня не было, то полера вот эта могла согнуться. Сгиналась только, допустим, если она без... Ну, просто, без фермы. Да, без фермы. Заебало этот весь торец ну и, там по-любому и перегибало, и перегибало по именно усилие. На центр мы ставим болт 8,8, то есть который ну, на, на разрыв идет. И все, допустим, части соединяются в одном болту усиленном. Если усиленный болт лопает, то значит идет нагрузка сильно. Вот есть клиенты, которые звонят, а его там и все. Нет, это значит, надо подумать, что неправильно или распределили, или же э, надо добавлять, или еще какой-то упор там ставить. Ну, то есть, Зачастую это было, когда, допустим, стоят М-образные усиления 50%. А люди на обычной шпалере просто делают отверстия, тем самым обслабляют трубу. Ну, конечно, и и так они еще сразу натягивают и говорят, а что у нас Нет, сложилось. Ну, ну конечно она сложится. Да, Вы вот. взяли трубу, которая там допустим на. Зиме. А что ее через верхнюю надеть? Почему ее сверлить Ну вот так. Потому что, ну эти, натяжители лучше прицепить. принципе. Крюки что ли? Ну вот так. Ну вот эти крюки, что да, натягиваются, да, да, потом да, ключиком вот так, натягиваются. Вот так сверлят О, и я с я этой помню, стороны я помню, И Тем я самым помню. получается шпалера заваливается и толк этого усиления. Правильне усилення роботи кожна, де буде парі з сошпалівачком. А в наступній серії ви побачите, як майстри накривають тепличку 10 на 70 плівкою. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!